Усім доброго ранку, шановні визортови. Ми продовжуємо підйом. І сьогодні 2 квітня, так і у цей день відзначається День дитячої книги. Ну і звичайно, поговорити на цю тему. Ми про не поговорити на цю тему. Ми звичайно просто не могли. І звичайно запросили ту людину, яка зможе підтримати цікаву нашу бесіду. Шановні пані та панову, зустрічайте у нашій студії заступник директора Луганської обласної бібліотеки для дітей, Світлана Миколаївна Бучковська. Пані Світлану, доброго ранку. Доброе утро. Ну, можна, мабуть, вас привітати зі святом дитячої книги, тому що фаховий заклад і фаховий а, безпосередньо той храм. книги и детячее еще вы представляете в нашей программе. Ну и наоборот, вопрос: насколько сейчас дети в читают? Читают, конечно. Те люди, которые говорят о том, что дети не читают, видимо, просто никогда не были в детской библиотеке. И с каждым годом последнее время читаемость растет в библиотеке. И э, у нас огромное количество для этого работает э, профессионалов э, высокого уровня для того, чтобы э, придумывать разные новые формы, методы э, работы с детьми, для того, чтобы привлечь их к, их, к чтению. А детское чтение э, теми отличается от э, э, взрослого чтения, что им обязательно нужно руководить. От давайте от всего места, будь ласка, детальнейше, потому что, зазвичай, вважается, что э, клиент Ну, умовно кажучи, або клієнт читатель. користувач безпосередньо послугами бібліотеки, це студент або абітурієнт, якому вже потрібно за своїм віком і своїм рівнем освіти сидіти по бібліотеках, писати реферати, різноманітні наукові роботи, якісь дослідження робити і ну, користуватися цим інформаційним простором як передусім у освітньому рівні. А от наскільки і що читають діти для свого. Ну, изучая розвитку. Ни один ребенок не родился с врожденными навыками чтения и с любовью в сердце книги. Поэтому это все на совести взрослых. Нас, родителей, воспитателей, педагогов, ну и нас, конечно, детских библиотекарей. Как мы преподнесем книгу, насколько сможем мы донести свою увлеченность книгой и чтением, настолько будут наши пользователи, читатели увлекаться чтением. Как вы читать? И вот я, например, прочитала недавно такой интересный, такой интересный факт, что, например, такой был профессор филологии, и он на своих лекциях говорил своим студентам, что декабристы как интеллигенция появились таким образом. Когда Дети были совсем-совсем маленькие, они ползали по своим имениям, и на уровне их глаз были книжные полки с детскими книгами. Ребенок подрастал, становился на ноги, и опять на уровне глаз ребенка были книги уже для более старшего тобто возраста. То есть вы сейчас, ну, скажем так, цитуючи это цитата, виски, говорите про такое явление, которое, возможно, призабуте, как настольная книжка. Конечно. Ну и сегодня, конечно, думающие родители, конечно, заботятся о том, чтобы ребенку привить достаточно э, хорошие навыки к чтению и привить любовь к чтению. И создать комфортные условия для этого. Но, э, к сожалению, далеко не каждая семья может похвастаться домашней э, детской библиотекой на сегодня. Есть, поэтому и, звичайно, поэтому есть библиотека. профессиональные библиотеки э, детские и наша самая крупная в области, которая обслуживает читателей детей. Что детей много. Читают? Читают очень много, и э, как и раньше, как и взрослые люди э, разные, так и дети все разные, интересы, соответственно, разные. С течением времени, э, конечно, э, литература несколько меняется, появляются новые авторы, э, новые жанры, новые произведения, новые кумиры, если хотите. Э, но э, наша задача э, детской библиотеки, вот этот вот пласт, как мы называем, незаслуженно забытой литературы, высокохудожественной литературы, тоже популяризировать детям. И, естественно, не забывать о том, чтобы изучать и рассказывать детям о новых веяниях в литературах. Если мое поколение, когда я была ребенком, читала в захлеб Фенемора Купера, Жюля Верна, Владислава Крапивина, Анатолия Алексина и так далее, сейчас пришли другие авторы, другие книги. Такие, например, как Ирен Раздобуть, если касается украинской литературы, Андрей Катюха, Такі, як не може мені не вспомнить серію о Гаррі Потері, по Джоан Роллінг очень дітям нравиться Дмитрій Ємець з серії ну, Давайте ви нам висловити свою позицію, тому що у кожного з нас при, при, просто перелік у тих чи інших авторів. Ну, багато різних і своїх особистих асоціацій, а безпосередньо, що базуються на такому досвіді. Тобто, я там читав це або мій там. Знайомий племінник знайомого це читав і в принципі якось порівнюють. Як ви вважаєте, чи правильно чи справедливо, що зараз Гаррі Потера читають і знають? Ну, принаймні, був тренд. Зараз він трішки можливо спав. Я не знаю. Тобто, ну принаймні раніше усі говорили про Гаррі Потера, усі діти, діти, підлітки і навіть старші, скажімо так, читачі, вони про це говорили. А от незнайку носова не читають, Це неправда. правда. Это неправда. Гарри Поттер для более старшего возраста, Незнайка для более младшего возраста. И Незнайку знают, и Гарри Поттера знают. То есть дети, которые читают, которым родители сумели привить любовь в чтению, они знают и того героя, и, и одного, и другого героя. Что касается Вику? Потому что дитячий Вик, он совсем разный. И разные там, люди у 5 ручки, у 7, потом там, 10, 12, и, ну, скажем так, разные категории психологические, Педагогічні, багато хто розшаровує вік дитячий на ще декілька, скажімо так, сходинок. Що є показником? Дитячої літератури по кожному із цих, ну скажімо так, вікових категорій. От якщо, якщо можна певний топ, що дитина має прочитати, або за авторами, як вам зручно, у віці наймолодшому, і далі до 18 років, як у нас прийнято вважати, що дитина до 18, хоча кому і 30, він так само дитина. Тобто, мій взгляд, ми ж говоримо, ну, звичайно, ваш погляд, як професіонал, тому що ми говоримо про дитячу книжку, і дуже цікаво почути фахові рекомендації. И что нужно детям прочитать конкретно на каждом из своих этапов взрослых? Книг настолько много, и каждый ребенок должен найти в своей жизни именно свою книгу. Понимаете, авторов очень много. То есть в фонде у нас насчитывается более 130 тысяч книг, журналов и дисков. Поэтому ну, это только очень детально я могу выделить несколько авторов, mm -hmm. которые нравятся, допустим, мне и, или моему ребенку. То есть, что касается младшего школьного возраста, конечно, нельзя не назвать таких авторов, как Сергей Михалков, Агния Барто. То есть, на этих книгах и мы с вами выросли, и растут и нынешние поколения читателей. Естественно, Николай Носов, Виктор Драгунский. То есть это классика детской литературы, без которой, пожалуй, не вырастет ни один ребенок. Средний возраст. Ну, хотим мы этого или не хотим, и нельзя к этому категорично относиться. Мне кажется, что меняется немножко темп нашей жизни, меняются наши дети, поэтому и меняется литература. И хотим мы этого или не хотим, но э, Гарри Поттер читают действительно достаточно активно. Э, почему? Мое мнение такое, что просто в литературе более современной, вот авторов, которых я вам называла, э, уже другой темп жизни, вот к которому привык ребенок, э, там нет описаний таких долгих описаний, которые скучны современному ребенку, к которым мы, может быть, им привыкли, и мы можем это прочитать. Ребенок современный, ему тяжело это воспринимать. Он живет рядом с интернетом, мобильными телефонами, планшетами и так далее. То есть он живет совсем в другом информационном поле. Поэтому насиловать здесь детей нельзя. Пані Світлану, знаєте, час нашого такого включення ранкового він ну, так обмежений скдещо можливо про дитячу книжку може, варто було поговорити в більшому обсязі. А тому наостанок все ж таки, ну ми знаємо, що відбуваються найрізноманітніші акції, зокрема у найбільшій в області дитячій бібліотеці, що ви її тут представляєте. Тиждень дитячої книги, що у рамках цих акцій впроваджується. На прошлой неделе у нас проходила всеукраинская неделя детского чтения. И как никогда программа этой недели была очень насыщена. Каждый день недели был посвящен какому-то жанру литературы. Это и сказка, день сказки, день поэзии, день фантастики, день фэнтези, день приключений и так далее. В рамках этой программы было проведено огромное количество мероприятий для детей разного возраста, от дошкольников до 14 лет. Сегодня в Международный день книги мои коллеги отправились с библиовизитом, с большим красивым праздником. Сказка в гости к нам пришла в Центр раннего развития ребенка. То есть мероприятия в праздничные дни или это будние дни библиотеки никогда не бывает скучно. Поэтому всегда специалисты придумывают все новые и новые формы работы. На сегодняшний день Луганская областная библиотека для детей еще и достаточно современный информационный центр. Это не просто то место, где ребенок может прийти. И э, просто взять книжку, как э, привыкли много дум, многие думать, э, это еще и место, э, где можно просто пообщаться, где можно поучаствовать в творческих объединениях, где можно пообщаться со сверстниками из других стран в скайпе, есть компьютерные места для читателей. Ну, много чего предлагает библиотека. Например, еще онлайн можно, не выходя из дома, например, продлить срок пользования э, книгами. Если э, ты ребенок, который еще не записался в библиотеку, и раздумываешь о том, что э, пойти ли мне туда или не пойти, Приходите, для каждого найдется здесь книжка по душе, и с репертуаром книг можно опять же познакомиться онлайн в электронном каталоге, который есть на сайте. Зрозуміло, дякую благодарю вам сердечно. Примите от нас, от нашего такого проекта ранкового усмешку, Оле Назари и і... Усміхайся, наші гості. Усміхайся, Гості усміхайся. Гості, усміхайся. Наші зорі, Олени Зорі, усмішку, і звичайно ж прийміть побажання найбільшого такого емоційного сплеску і задоволення від того креативу, що ви робите постійно, аби діти читали, тому що читання, шановні пані та панове, це найголовніший фактор формування свідомості дітей, які вони книжки читали в дитинстві, такими вони і виростуть. Дякуємо, що ви звітали до нашої студії. Ми ж продовжуємо нашу програму. і далі на черзі реклама гороскоп кліп а потім обов'язково повернемося дочекайтеся